мне кажется, мне не понравится. Солнышко готовит. Туса Джуса, Какой там выпуск уже шел? Четвертый Даже выпуск. зрители были до этого. Мы просто, Это было мы секретное шоу. мы для собираем наших подписчиков. контент. Да. Мы Для подписчиков нашего Бусти. Подписывайтесь на наш Бусти, и там будут дополнительные выпуски по нашей суперготовке. Yeah. Кстати, я блогер.